Вощеные картонные коробки используют для перевозки овощей и фруктов. Воск делает их непромокаемыми и сохраняет товар. К сожалению, он также сохраняет коробки. В США производят 1,5 миллиона вощеных коробок в день. Все они впоследствии оказываются на свалке. Такая гора коробок в 150 раз выше Эвереста. Благодаря современным технологиям из вощеных коробок делают новый продукт. Гридли, Калифорния. На территории площадью 6500 квадратных метров фирма Clean Flame обрабатывает 10 миллионов коробок со свалки. Это спасает от вырубки 200 тысяч деревьев в год. И у вас появляется возможность сэкономить на отоплении. Вощеные картонные коробки превращают в поленья для камина. Для этого их измельчают, просушивают и пропускают через экструдер. Первый этап разрушения – сортировка. Автопогрузчик отвозит стопки сложенных коробок в отдел сортировки. Коробки для овощей делают из листов гофрированной бумаги, склеенных с 2 листами картона. Картон пропитывают пищевым воском. Благодаря этому поленья для камина сгорают медленно, как свечи. Рабочие разбирают коробки. Те, что пропитаны воском, оставляют, другие отправляют на переработку. Рабочие чередуют сухие коробки с мокрыми. Так производственная линия будет работать эффективнее. Второй этап разрушения – измельчение. Коробки едут по конвейеру и попадают в резак с 4 валами. 4 режущие поверхности захватывают коробки и разрезают. Получаются кусочки картона 5 на 5 сантиметров. Эти кусочки проходят через решетку и попадают на ленту конвейера. Рабочие осматривают их, убирают кусочки пластмассы и невощеный картон. Третий этап разрушения – нагревание. Обрезки картона едут по конвейеру, попадают в чан и отсюда в сушильную камеру размером с 2 школьных автобуса. Картон просушивают и нагревают внутри огромного вращающегося барабана. Использованные картонные коробки нарезали на 5-сантиметровые кусочки. Теперь их можно обрабатывать под давлением. Первый этап создания – формование. Кусочки картона попадают в экструдер. Шнек вращается и спрессовывает их. Благодаря воску кусочки слипаются и получается цельное полено. Примерно через минуту из экструдера выходит полено с квадратным сечением. Сейчас оно пройдет через гильотину. Полено разрубают на фрагменты длиной 60 сантиметров. Второй этап создания – взвешивание. Полено весом 2 килограмма сгорает примерно за 3 часа. Если вес полена недостаточный, его возвращают в экструдер и повторяют весь процесс. После того, как полено прошло осмотр, оно поступает в упаковочный цех. Его туго заматывают листом бумаги без химикатов. Так будет удобнее поджигать. Поленья укладывают в коробки. Коробки устанавливают на поддоны. Clean Flame выпускает до 10 тысяч поленьев за смену. Дальновидное мышление и современные технологии помогли реализовать хитроумную идею. Вместо того, чтобы оказаться на свалке, коробки стали поленьями для камина.